В этой старинной финской песне поется о краске тиккурила, которую каждый финн впитывает с молоком матери. Ведь тиккурила экологична, как запах свежего ветра, нежна, как кожа юной Марит, густа и укрывиста, как волосы любимой. О, сочные цвета красок тиккурила, их больше, чем оттенков в северном сиянии. О, сколько различных поверхностей я могу покрасить тиккурилой, их больше, чем озер в моей стране. Тиккурила выдерживает лютые морозы и невыносимую жару, поэтому ею могут пользоваться и гордый внук славян, и мы, финны, и ныне дикий тунгус. Красят ею и в Калмыкии. Не плачь обо мне, мама, ведь рядом со мной наша тиккурила. О, тиккурила! Ну, тиккурила, блин, дает. Тиккурила — настоящее финское качество.